Доброе утро, дорогая республика. Вторник, 7:00, и, как всегда, на телеканале Якутия-24 НВК Саха мы приветствуем всех наших дорогих утренних телезрителей. Сегодня с вами в прямом эфире буду я, Дарья Анкехова. Ну и, как всегда, конечно, наша огромная команда подготовила для вас самые последние новости, интересные события сегодня обсудим. Ну и, конечно, в нашей студии побывают интересные гости. Поэтому оставайтесь с нами, просыпаемся, заряжаемся энергией. Ну и, конечно, погода сегодня за окном, можно сказать, грустная, но я думаю, что вместе с нашим утренним эфиром настроение у вас поднимется. Ну и, как всегда, начнем мы с того самого рассказа о погоде. В центральных районах температура воздуха на 6 часов утра была на отметке плюс 12 градусов. В заречной группе 11-14 выше 0. В южных до 12 градусов тепла. В Вилюйской 10-11, в Нижнеленских 13-14, в западных до 14 градусов тепла. В Колымандигирской группе улусов 5-14 выше 0, в Янских 6-14 градусов со знаком плюс. На северо-западе ожидается до плюс 12 градусов. В Якутске температура воздуха на 6 часов утра была на отметке плюс 14 градусов. Атмосферное давление 738 миллиметров ртутного столба. Атмосферное давление 738 миллиметров ртутного столба. Ветер северо-восточный 2,8 метров в секунду. Сегодня днем небольшой дождь. Ветер северный 5-10 метров в секунду. Температура воздуха ожидается до плюс 17 градусов. Но, вы знаете, вот это буквально пару дней будет такая погода, ну а затем мы вновь увидим на термометре плюс 25, плюс 27, поэтому лето продолжает радовать нас прекрасной погодой. Еще есть и будет возможность получить солнечный витамин. Ну а кладезь других витаминов – это, конечно же, урожай 2024 года. Это и овощи, и фрукты, и ягоды. Недавно я задумалась, а можно ли заморозить арбуз и дыню на зиму? Оказывается, их можно подвергать заморозке. Еще есть возможность, конечно же, сохранить все витамины, однако следует иметь в виду, что после размораживания структура мякоти изменится. По словам специалистов, размороженный арбуз будет очень мягким и водянистым, что делает его пригодным для приготовления смузи, соков и различных десертов. Для лучшего сохранения замороженной ягоды надо очистить ее от кожуры и косточек и нарезать некрупными ломтиками. Хранить ее можно в герметичном контейнере, либо в пакетике для заморозки. А еще арбуз хранят в виде пюре, причем делать это свыше полугода нежелательно. К тому же не стоит подвергать повторной заморозке уже размороженную ягоду. Если неправильно заморозить дыню, она превратится в кашеобразную субстанцию. Во избежание этого необходимо применять сухой лед. Такие плоды можно измельчить блендером. Арбуз по праву считается символом лета. Его обожают как дети, так и взрослые. Но как среди всего разнообразия арбузов выбрать самый спелый и сладкий? В этом вопросе разбирался мой коллега Петр Васильев. Самый настоящий полосатый ажиотаж на прилавках крестьянского рынка в самом разгаре сезона арбузов. География их более чем обширная. Есть и всеми знакомые казахстанские и узбекские арбузы, есть и новинки – арбузы дагестанские. Спор о том, что же все-таки есть такой арбуз, фрукт или ягода, стар как мир. Одно известно точно – арбуз – культура бахчевая, зреет она лежа на земле. И на том самом месте, где арбуз соприкасается с землей, образуется такое небольшое круглое желтое пятно, которое ласково называют щечка. Именно по этой щечке можно, кстати, тоже определить, насколько спел арбуз. Вот смотрите, такая щечка должна быть небольшой по размеру и желтого цвета. Это значит, что внутри фрукт спелый и, самое главное, сладкий. Для многих выбор арбуза своего рода лотерея, соответственно, и методы для определения спелости используют самые разные. Арбузы вращают, поднимают, сжимают, однако специалисты говорят, что есть всего один самый верный способ определить зрелость арбуза. Постучить и по звонку. На всех арбузах есть желтое пятнышко, потому что они же, когда вот эти стороны, они на земле лежат, поэтому желтое пятно. А так позвонче, вот,
Смотрите, уже дагестанские арбузы поступили. Вот эти светлые – это узбекские. Агрономы, в свою очередь, говорят, что арбуз нужно знать в лицо. В процессе созревания его корочка становится более матовой, а его спелости, говорят, его яркие и четкие полосы. Именно такие плоды, по словам овощеводов, и стоит забирать с прилавков. Арбузов, выращенных в Якутии, на рынке пока нет. Не сезон, отмечают продавцы. Фермерские хозяйства выращивают их в пригородах столицы и начнут свои поставки ближе к середине августа. Каждый год голландские сорта новые завозим. И как бы до сих пор экспериментируем. У них постоянно селекция меняется, поэтому каждый год новые, все раньше и раньше есть сорта, которые получаются. Эксперты, кстати, не советуют покупать разрезанный арбуз или просить отрезать от целого кусочек, чтобы попробовать. Бактерии с непомытой кожуры арбуза вполне спокойно могут попасть на мякоть. Лучше воспользоваться советами, выбрать понравившийся арбуз на рынке целиком и полностью насладиться его вкусом уже дома или на природе. Петр Васильев, Иван Сорокаумов, Якутск. Коллеги, доброе утро. Доброе утро, Якутия. Предлагаем блок новостей. Расселение аварийного жилья с 2025 года будет проводиться в рамках нового национального проекта «Инфраструктура для жизни». Об этом сообщил вице-премьер Марат Хуснурин. На продолжение программы расселения аварийного жилья в России за счет средств федерального бюджета предусмотрено 330 миллиардов рублей. Новый нацпроект «Инфраструктура для жизни» правительство готовит по поручению президента России. Он будет включать комплексное развитие 2000 опорных населенных пунктов по всей стране, мероприятия по жилищному и дорожному строительству, формированию более комфортных условий для жизни. Более 14 тысяч ипотечных кредитов выдано по программе «Сельская ипотека» в России в этом году, что на 30% больше, чем за аналогичный период 2023 года. Рост востребованности программы, по мнению представителей Минсельхоза, связан с расширением в середине прошедшего года целей кредитования на приобретение квартир в опорных населенных пунктах и увеличением в 2 раза максимального размера кредита с 3 до 6 миллионов рублей, а также с желанием граждан воспользоваться льготными ставками на фоне повышения ставки Центробанка. Испытания прошли успешно. Питерские ученые в рамках арктической экспедиции протестировали новый прибор связи, который поможет обеспечивать устойчивое соединение за полярным кругом. Тестирование приема передатчика Алиса-С завершилось в самом северном поселке республики Тикси. Основными особенностями данной разработки являются его простота и мощность, эффективная дальность действия сети 16 километров. Приемопередатчик можно использовать автономно, заряда хватает на 2 дня работы. После испытаний приемопередатчик отправится на доработку, а через год комплект приборов планируют передать якутскому поселку Тикси для обеспечения связи. Гибридная сеть связи – это значит, что сеть организуется различными средствами связи, проводными, беспроводными, космическая связь. Они объединяются в единую систему и потом интегрируются в единую сеть государства, да, то есть Российской Федерации. И работает без перебоев, как мы в этом убедились на практике. При этом мы использовали в основном отечественную элементную базу, отечественное оборудование, ну и в том числе, конечно, разработанное в нашем университете. В Мирюнском наследии Усть-Алданского улуса заканчивают заливку бетоном тротуаров. Для этой цели из местного бюджета выделено 1 миллион 700 тысяч рублей. За работу взялась бригада из 5 человек. В этом году основной упор сделан на соцобъекты, которые находятся в восточной части поселка, так как центр уже благоустроен тротуарами. Именно рядом со школой и детским садом во время обильных дождей люди идут по обочине дороги. Планируем провести работу на протяженности 500 метров. Это у нас по улице Ленина и по улице Юнат. Но основной упор сделали на социальные объекты. Это у нас Мирюнская общеобразовательная школа номер 2, дом Аланхо и детский сад Мирюшен.
Самые масштабные раскопки в Якутске за последние десятилетия проходят сейчас на перекрестке улицы Каландрашвили и переулка Марка Жиркова. Та территория, где сейчас проходят раскопки, планируется под застройку. И по действующему законодательству перед тем, как начинаются строительные работы, необходимо проведение раскопок. И уже на этом месте найдено много уникальных и даже, знаете, таких очень редких находок. Рассказать про это к нам пришли заместитель руководителя управления по охране объектов культурного наследия Республики Саха-Якутия Гаврил Терентьев и руководитель раскопок в городе Якутске, научный сотрудник Северной археологии город Нефтьюганск Иван Фролов. Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Гаврил Михайлович, что за интересные раскопки, ну и вот почему они вообще проводятся? Ну, как вы говорили, да, что вот обязательно перед застройкой, если это археологический объект, то обязательно археологические-спасательные работы мы должны проводить. А так, в 2013 году там археологическая разведка проводилась, Строгова Екатерина Алексеевна, археолог, проводила, и там несколько шурфов делали и сказал, что культурные слои очень насыщены. Но было известно, что это местность Якутской крепости, да, Якутского острога 1681 года. То есть она там просуществовала до середины 18 века. И вот и поэтому строительная организация была уведомлена, что если вы хотите строить застройку, надо проводить археологическую-спасательную работу. Вот поэтому они вот эту работу организуют. На какой стадии сейчас находится этот процесс? Уже на завершающей или только вот сняли первый слой? Половина. То есть там более 2000 квадратных метров, а сейчас раскопано больше половины. Ну и вопрос, наверное, сейчас будет, конечно же, к Ивану. Как проходят раскопки и считается ли, что уже найдено что-то уникальное? Ну, начнем с того, что целью раскопок является выявить, по возможности сохранить остатки фортификационных сооружений. Нами сейчас найдено 2 постройки, относящиеся к внутренней застройке острога, предполагаемые воеводские амбары. Вот, кладовые воеводской канцелярии. Вот. В одной из построек нами обнаружено 9 фрагментов берестяных грамот. Это довольно редкая находка. Она уникальна еще тем, что пополняет корпус письменных источников 17-го, начала 18 века. Предварительно можно сказать, что это фрагменты ясачных книг или внутреннего документа оборота воеводской канцелярии по сбору ясака. Вот. Ну, нужно сказать, что находки у нас происходят постоянно. Вот буквально вчера были найдены находки. Вот медное блюдечко. Но блюдечко-то сохранилось практически в идеальном состоянии, ну, да? Это конец 19 века, начало 20 века. Вот такой охотничий сторожок для ловушки, самодельный мундштук из кости. Тоже в идеальном состоянии? Очень хорошим благодаря мерзлоте. То есть в Якутске мерзлотные слои, благодаря вечной мерзлоте, сохраняются изделия из органики. Дерево, кость, рог, бивень мамонта. Лучше, чем в других условиях. Ну а вот из вашего опыта, вот вернемся вновь к берестяным, да, вот грамотам, да, насколько хорошо они сохранились? Тоже, да, благодаря вечной мерзлоте, наверное, хорошим. Это же ведь не первые ваши берестяные грамоты? Нет, у меня это первые берестяные грамоты. И поверьте, далеко не все археологи в своей карьере находят берестяные грамоты. Вот, поэтому в моей карьере это единственная такая находка. Я думаю, что и у многих археологов берестяная грамота не каждый сезон. Да. А что касаемо вот монет, это же такая очень популярная вещь, когда проводят раскопки, да? Она не популярная вещь, когда проходят раскопки. Она популярна скорее у обывателя, да, вот, но не у профессионального археолога. Монеты — вещь достаточно распространенная, и она скорее подсказывает дату культурного слоя, помогает понять, какого времени сооружения, сопутствующие находки. У нас найдены ранние монеты, это так называемые чешуйки. Они так называются, потому что напоминают рыбью чешую, очень мелкого размера. И самая ранняя монета относится к правлению Михаила Федоровича Романова, в правлении которого, собственно, был основан Ленский острог, как впоследствии Якутск. Гаврил Михайлович, а где еще сегодня на территории Якутска проводятся раскопки? Так, ну именно вот археологически-спасательная работа у нас сейчас продолжается работа вместо городской бани на Чернышевской 8. В прошлом году проводилась Соловьева Елена Николаевна.
но она в этом году должна завершить. И в самом большом, более масштабные раскопки идут в этом, в Мирнинском районе. Вы знаете, что Вилюйское водохранилище будет мощность увеличивать, затапливаться больше территории. И там на 4 выявленных объектах археологического наследия сейчас спасательные работы идут. Там более 16 тысяч квадратных метров. Там новосибирские археологи проводят работу. Ну, там тоже более сотни людей сейчас в настоящее время работает. Угу. Ну, многих жителей Якутска, наверное, интересует вопрос, а куда затем утилизируются, да, различные вот мелкие, вот мы сейчас видим, да, кусочки фарфора, да, стекла, которые, ну, не имеют огромной ценности. Это все просто исчезает, утилизируется, либо все-таки это все мы храним где-то в каких-то, может быть, музеях, в архивах где-то? Ну, давайте скажем, что мелкий фарфор имеет огромную ценность. У нас собрана довольно представительная коллекция китайского фарфора. И он имеет большую научную и художественную ценность. Я бы так не стал говорить, что мелкие кусочки не имеют ценности. У нас сейчас собрана коллекция индивидуальных находок более 900 единиц, почти 1000 уже. Вот. И по законодательству, опять же, вся археологическая коллекция передается в государственную часть Музейного фонда России. В данном случае все эти предметы останутся в Якутске и будут переданы в Музей археологии и этнографии Северо-Восточного федерального университета после их изучения, введения в научный оборот. Ну, я добавлю, там некоторые, которые, ну, не археологические предметы, а именно сооружения, там фундаменты, постройки и так далее. Некоторая часть уже передана в Музей дружбы, историко-культурному заповеднику Сотенцы находится. И сейчас, по-моему, решается вопрос по передаче в Музей города истории. Ну, была встреча с главой республики, обсуждался вопрос о том, что к 400-летию города Музей истории города будет развиваться, может быть, строительство. И я вот озвучил такое вот видение, что город достоин того, что к 400-летию появился музей археологического дерева. То есть такие музеи есть, они есть в Беларуси, на территории России, в Татарстане есть, например. Вот. И я более чем уверен, что при той сохранности культурного слоя мерзлотного Якутск, конечно, может обогатиться музеем археологического дерева. А когда планируется завершить раскопки? То есть это он идет на следующий год, вот как на примере улицы Чернышевского, да? Или все-таки бывает такое, что можно и в течение нашего короткого лета успеть? Значит, у нас сейчас был простой, связанный с тем, что заказчик работы брал на себя обязательства демонтажа городских сетей. Эта часть обязательств не выполнена. И было совещание у главы города, где обсуждались эти проблемные вопросы. Было обещано, что это будет ускорено, но пока мы этого не видим. Поэтому здесь нас уже задерживают строители наши. Но работа будет вестись еще некоторое время, да? Ну, погода позволяет? Либо мы в этом сезоне закончим, либо та часть работы, которую не успеем, то на следующий год перенесется. А на ваш взгляд, что еще можно будет найти в недрах нашей земли? Главное, что мы должны найти, это доизучать постройку, в которой найдены берестяные грамоты. То есть это самая воеводская канцелярия, да? Ну, это одно из зданий воеводской канцелярии. Да, это не сама воеводская канцелярия. Сейчас там выявилась 1/5 часть, наверное, да? Вот да меньше, чем 1/5. То есть там еще так много всего есть, да? Да, может быть, ага. Все, спасибо большое. Мы желаем вам, конечно, чтобы этот процесс завершился удачно, успешно, и все поставленные цели и задачи были выполнены. Спасибо. Спасибо большое. Мы желаем вам хорошего рабочего дня. Ну а сегодня 6 августа, и по народной примете сегодня нельзя начинать новые дела, так как, возможно, неожиданное препятствие может все испортить. Ну а девушкам и женщинам сегодня нельзя ходить с распущенными волосами, чтобы в них зло не запуталось. Прислушаться к народным приметам или нет – дело каждого. Но, как гласит пословица, предупрежден, значит вооружен. Какими еще событиями отмечен этот день, узнаем далее. На календаре 6 августа. Сегодня День железнодорожных войск России. По народному календарю в этот день православная церковь чтит память первых русских святых Бориса и Глеба. В этот день на Руси крестьяне старались не выезжать в поля и луга, иначе там может случиться пожар. В основе такого поверья многочисленные грозы, пора которых начиналась в августе, и которые сопровождались молниями, способными поджигать стога сена. Этот день в истории. В 1806 году Священная Римская империя прекратила свое существование. В 1851 году в России созданы военно-рабочие подразделения для охраны и эксплуатации железной дороги.
В 1889 году в этот день проведен последний бой боксеров без перчаток. В 1915 году в ходе Первой мировой войны произошло событие, известное как «Атака мертвецов». В 1945 году, 6 августа, на японский город Хиросима сброшена атомная бомба. В 1961 году советский космонавт Герман Титов совершил второй в истории полет в космос. А в 1991 году в этот день появился первый интернет-сервер. В этот день родились Аполлинарий Васнецов, русский художник, мастер исторической живописи, искусствовед. Александр Флеминг, британский ученый-бактериолог, Нобелевский лауреат. Тихин Работнов, советский российский эколог, геоботаник, заслуженный профессор МГУ. Именины сегодня отмечают Анатолий, Афанасий, Борис, Глеб, Давид, Иван, Иларион, Кристина, Николай и Роман. Много необычных праздников вообще есть в календаре, каких только и нет. Праздник дрявого башмака, День голоса, даже День спичек. Есть и гастрономические. А вот 6 августа можно отпраздновать День грибного дождя. Говорят, что в грибной дождик растут не только грибы, а вообще все. Растут маленькие детки, растут ваши мечты, растут добрые чувства. Поэтому, если вам повезет и грибной дождик придет именно к вам, то не боясь, выбегайте на улицу. Так делали, наверное, многие из нас в детстве. Насладись красотой летнего дождя и поспеши в лес, ведь он уже приготовил для тебя приятные сюрпризы. Запастись грибами необходимо уже сейчас. Напомним, что без вреда для здоровья допускается употребление 200 граммов грибов раз в 7 дней. Как объяснил медик, если часто и по многу есть грибы, это неминуемо спровоцирует нарушение работы пищеварительной системы. После термической обработки продукт лучше не хранить, а съесть все в день приготовления. Причем надо понимать, что у многих грибов съедобны лишь шляпки. Конечно, как грибы после дождя мы, наверное, уже не вырастим, а вот физические упражнения могут улучшить осанку и выпрямить позвоночник. И это может привести к небольшому увеличению роста. Выполняйте упражнения на растяжку, висите на перекладине, прыгайте на одной ноге, делайте наклон, позу кобры и пловца, боковую планку и подъемы ног. Все это есть в наших утренних зарядках. Доброе утро! Сегодня у нас будет комплекс на пробуждение и расслабление мышц спины. Для этого комплекса не понадобится много времени и не понадобится никакого оборудования. Достаточно коврика для фитнеса. Если же у вас его нет, то вы можете использовать одеяло или домашний коврик, так, чтобы поверхность была не сильно твердой. Мы будем сейчас с вами отстраиваться в 4 нейтральные точки. Уводим кисть под плечо, ноги на ширине плеч. На вдохе мы будем с вами прогибаться. И на выдохе округлять спину. Так мы будем делать 3 повтора. Вдох и выдох. Работаем аккуратно, без рывков. В верхней точке разводим лопатки, подкручиваем таз, прижимаем живот. И на вдохе прогибаемся, макушкой тянемся к копчику. Взгляд прямо перед собой. Далее зафиксировались в положении круглой спины и уходим в небольшие перекаты в этом положении. Назад, мягко, до состояния натяжения поясничного отдела. И возвращаемся вперед в упор на кисть. Так мы делаем 3 раза. Плавно, без рывков. Таз подкручен, живот прижимаем глубоко. И на 4-й раз мы с вами уводим ягодицу на пятки. Живот укладываем в воздушный треугольник между бедер. И руками идем глубже и дальше вперед. Прижимаем лоб к коврику. Прижимаем локоть и прожимаем плечи.
Дышим. Растягиваем мышцы спины. Далее скользим по коврику вперед. Вытягиваемся на вытянутые руки. Взгляд прямо перед собой. Прожимаем тазобедренный сустав вниз. Можем добавить небольшие пружинки. 3, 2, 1. И уходим назад. И снова растем вперед. И прожимаем. Спокойно, без рывков, на 3 счета. И возвращаемся назад. И будет 3-й выход. Вырастаем. И сейчас поднимаем себя на носочки. И также провисаем тазобедренным суставом вниз. Добавляем качельку влево и вправо. 3, 2, 1. Сейчас мы поднимаем себя за копчик вверх. Расставляем руки шире. И ставим стопу полностью на пятку. Тянем плечевой пояс как можно дальше назад. Работаем медленно, без рывков. Вы почувствуете приятное натяжение в области спины и задней поверхности бедра. У нижней точки стоп зафиксировались в этом положении как можно дольше, уводя себя глубже вниз. Расслабляемся, руками идем к ногам, собираем ножки вместе, уходим с круглой спиной вниз, живот прижимаем к бедру и находимся в этом положении еще некоторое время для расслабления мышц спины. Далее начинаем подниматься вверх, позвонок за позвонком, и последний придет голова. Подъем плавный, без рывков. Выходим в верхнюю точку. Круговые движения плечами назад трижды. 2, 3. Ножки разводим шире и делаем 3 вдоха и выдоха. Вдох и выдох. И снова вдох и выдох. И будет 3-й благодарственный. Вдох, выдох. Собрали ножки и похвалили себя за проделанную работу. 4 августа исполнился ровно год со дня кончины первого президента Республики Саха-Якутия Михаила Ефимовича Николаева. Все мы знаем его как основателя новой государственности современной Республики Саха-Якутия. Сегодня мы пригласили в студию вице-президента Академии наук Республики Геннадия Толстых, который работал непосредственно с первым президентом, но и имел с ним довольно большой опыт работы. Доброе утро. Доброе утро. Геннадий Владимирович, вы были заместителем руководителя администрации президента республики, а также вы работали непосредственно с Михаилом Ефимовичем. Вот какие основные профессиональные и человеческие качества могли бы вы отметить? Первый президент республики Саха-Якутия Михаил Ефимович Николаев смог еще на рубеже 90-х годов задать правильный вектор развития республики, по которому мы, собственно говоря, и движемся сегодня. И облик, который приобрела наша республика, она во многом, конечно, обязана имени Михаила Ефимовича Николаева и его усилиям. И есть такое выражение: сложные времена рождают сильных людей. И как раз это относится к Михаилу Ефимовичу. Это было сложное время перехода к рыночным отношениям, когда не было готовых рецептов. И Михаил Ефимович, как сильный, решительный руководитель, находил правильные ответы всегда на вопросы, которые диктовало время. И история, и время сегодня уже подтвердило правильность принятых его решений.
Это что касается профессиональных качеств. Он, конечно, обладал еще очень большой интуицией, политической и так далее. И что касается человеческих качеств, то хочу сказать, что он обладал очень большой личной скромностью, ну, скажем, в быту, в одежде, предпочитал простую еду. Мне приходилось с ним работать в разных ситуациях. Я хотел бы вспомнить 2001 год. Это Ленск, когда 30-тысячный город был практически затоплен, и его восстанавливала вся страна. Так вот, после окончания рабочего дня, он очень поздно заканчивался, Михаил Ефимович сам выходил без всякого сопровождения, это мне потом уже узнал от населения, ходил по квартирам, скажем, по дворам и знал вот оперативную обстановку. У населения спрашивал вопросы и утром уже задавал руководителям. Это говорит о том, что он был не кабинетный руководитель. То есть близок к народу. Да, конечно, был на одной волне всегда. Но мы знаем, конечно, нашего первого президента как новатора, да? Многие его инициативы продолжены на федеральном, на международном уровне, в том числе вопросы Арктики, да? Да. Вот в этом направлении, что бы вы могли отметить? Ну, что касается новаторских инициатив Михаила Ефимовича, то он по многим очень инициативам опередил вот, федеральные инициативы. Они уже позже значительно появились. Но это касается и приоритета в области образования, науки, духовности, скажем, семейной политики, спорта, здорового образа жизни, скажем, ну, спорт — это дети Азии, мы знаем, да, Арктика, Северный форум. Вот как раз мы где-то на 10-15 лет опережали федеральные здесь инициативы. Ну, примеры такие — это Лаврентьевские чтения, это 97 год, 94 год Олимпиада Туймада, физико-математический форум Ленский край, сегодня это Малая академия, 100 добрых дел, когда население, скажем, индустриальные партнеры, мы сегодня говорим, значит, попечители, построили в сельской местности сотни, значит, спортзалов, школ даже, которые действуют до сегодня. И последние инициативы можно назвать даже Михаила Ефимовича, вот последние годы, которые он проводил, социально ориентированно, это «Знанием победишь», «Рисуем вместе», это развитие шахмат, и многие другие, музыка для всех. То есть это говорит о том, что у него было очень много вот каких-то идей, и мы называем поэтому его одним из ярких руководителей вот в нашей новейшей истории. Отдельно хотелось бы остановиться на науке. Да? Вот что сделал первый президент для того, чтобы сохранить научный потенциал Якутии? Да? Тем более вот вы сегодня работаете именно в Академии наук. Да. Ну, 20 декабря 1993 года своим указом Михаил Ефимович создал Академию наук нашей Республики Саха-Якутия как высшую научную организацию. Это было очень важно, это было сложное, непростое время для развития науки. И, скажем, в 1994 году в состав Академии наук вошли 4 института. Это Институт языка и литературы, Институт региональной экономики Севера, Институт прикладной экологии Севера, Институт северного луговодства. Затем это 1995 год Всемирный центр Мамонта, 1996 год Институт здоровья, 1997 год это Институт социальных проблем труда. Это позволило сохранить вот научный потенциал и сохранить научные школы республики для дальнейшего развития. Но сейчас действует указ главы по увековечиванию памяти первого президента, и по всей республике проводятся различные мероприятия. Как работает Академия наук в этом направлении? Да, но мы знаем, что работает республиканская комиссия по увековечению памяти первого президента республики. Будет площадь, будет памятник в ближайшее время, значит, сооружен Михаилу Ефимовичу. Со своей стороны, конечно, Академия наук будет проводить олимпиады, конференции научно-практические, семинары, диспуты. Мы активно работаем с Малой Академией наук, это тоже детище Михаила Ефимовича, и Николаев центра и библиотека президента республики, первого президента. Геннадий Владимирович, спасибо большое за то, что посетили наш эфир сегодня. Конечно, Михаил Ефимович — это уже история, это память, и это, конечно, достояние всей республики. И благодарим вас за то, что вы сегодня продолжаете его дело. Спасибо. Несомненно, вся жизнь Михаила Ефимовича – это яркий пример огромной любви к своей родине и к людям. Его имя и дела будут жить вечно. Желание помогать другим – это одна из самых важных и мощных черт человеческой натуры. Оно приводит к добрым делам, поддержке и созданию более справедливого и гармоничного общества.
Синдром спасателя формируется с самого детства и подкрепляется в течение всей жизни. В рубрике «Книжная полка» сегодня мы поговорим о книге «Спасать или спасаться». Доброе утро! И сегодня в рубрике «Книжная полка» мне хотелось бы обратить ваше внимание на книгу Мелоди Битти под названием «Спасать или спасаться». Эта книга будет интересна всем тем, кто находит в себе хоть какие-то признаки проживающего жизнь за другого в большей или меньшей степени, жилетки, мамы, везущие все и вся на своих плечах. Эта книга будет интересна всем тем, кто живет проблемами близкого человека, стремится контролировать жизнь другого, и третье, если вы чувствуете, что растворяетесь в другом, забыв о себе. Все вышеперечисленное говорит о том, что у вас есть склонность к зависимости. Эта книга состоит из реальных историй созависимых, выводов автора. В конце каждой главы имеются задания с вопросами, которые так или иначе ведут вас к собственным рассуждениям, анализу по каждой ситуации, выводам, и как следствие вы ведете работу над собой. Эта книга — результат собственных исследований, личный и профессиональный опыт автора и страстная увлеченность этой темой. Это личное и местами пристрастное мнение Мелоди Битти, не эксперты, это не специальная книга для экспертов, это книга о наиболее важной и, вероятно, забытой обязанности заботиться о самих себе. Кем бы ни был человек, которому вы позволили воздействовать на себя, алкоголиком, преступником, трудоголиком, азартным игроком, бунтарем, подростком, невротиком, родителям или другим созависимым, или любой комбинацией из вышеперечисленного, эта книга точно для вас. Хотя эта книга является практическим пособием по самопомощи, следует помнить о том, что это все-таки не поваренная книга рецептов психического здоровья. Каждый человек уникален, так же, как уникальна его история. Приятного и полезного чтения. У большинства из нас рано или поздно возникает потребность быть полезным обществу, а не только себе. Но есть сомнения в собственных силах, умениях, финансовых и других возможностях. Люди, которые хотят помогать окружающим, зачастую просто не знают, с чего начать. А ведь можно начать с нуля. Доброе утро, дорогие телезрители! Современная Олимпиада во многом является продолжением и возрождением античной традиции Олимпийских игр. И из античности к нам пришли фразеологизмы, связанные с Олимпийскими играми. Однако олимпийское движение не стоит на месте, и каждый год, а может быть и не каждый год, чуть реже, появляются новые виды спорта, которые гордо носят название «олимпийские». Когда-то в Древней Греции были гонки на колесницах, а в XIX и в XX веке появились другие гонки на велосипедах, мотоциклах и автомобилях. Благодаря именно мотогонкам появился такое устойчивое выражение, как «стартовать с нуля». Применительно к гонкам это фразеологизм обозначает тот момент, когда гонщик начинает гонку с полной остановки и должен преодолеть всех своих конкурентов, чтобы занять лидирующее положение, лидирующую позицию. Поэтому значение фразеологизма «стартовать с нуля» тесно связано вот с этим вот моментом мотогонок. Итак, стартовать с нуля обозначает начинать что-либо с самого начала, без каких-либо предварительных условий и ресурсов. Этот фразеологизм предполагает, что предыдущие достижения не идут в расчет, и человек или организация начинает новое дело, новый проект с самого начала. Давайте говорить правильно. Всего доброго! Наши коллеги из новостного отдела подготовили самую последнюю информацию о том, что же произошло на территории республики за ее пределами. Давайте дадим им слово.
Якутия, доброе утро. Смотрите блок новостей. Рассмотреть закрепление льгот для социальных работников на федеральном уровне. Такой ответ ведомство направило первому зампреду Комитета Госдумы по просвещению Яне Лантратовой. По мнению депутата, таким специалистам нужно предоставлять спецодежду, обувь и инвентарь или компенсировать их покупку, а также выделять деньги на проезд на всех видах общественного транспорта, кроме такси и маршруток. В министерстве выразили готовность рассмотреть законопроект, когда он поступит в восстановленном порядке согласно регламенту правительства России. Пункт проката технических средств реабилитации работает в Нерюнгри. Соцслужбы развиваются так, чтобы обеспечить людям с ограниченными возможностями здоровья непрерывность обслуживания. Пункт проката – это место, где можно получить во временное пользование необходимые устройства и приспособления за небольшую стоимость услуг. Такой возможностью могут воспользоваться люди, которые нуждаются в соцобслуживании, в том числе в услугах по уходу, также имеющие инвалидность и люди со временными ограничениями, не получающие услуги по уходу. Для инвалидов необходима справочка МСЭ, индивидуальная программа реабилитации, паспорт и документ, подтверждающий регистрацию на территории Республики Саха-Якутия. Для людей иных категорий это пожилые граждане и люди, которым необходимо по медицинским показаниям, необходим только паспорт, прописка на территории республики и медицинская справка, которая подтверждает необходимость технического средства реабилитации. Получить данную услугу можно в приемное время в управлении соцзащиты. Это понедельник, вторник и четверг с 9 до 17 в третьем окошке клиентской. В Якутске продолжается запись в первый класс. Второй этап зачисления стартовал 6 июля и продлится до 5 сентября. За это время родители имеют право отправить заявление через портал госуслуг или лично принести документы в управление образования столицы, либо в школы, где есть свободные места. Так, во втором потоке приема документов не требуется место регистрации ребенка. На сегодня в 30 школах есть 500 свободных мест. В столичной школы зачислено около 5000 детей. По завершению первого этапа было зачислено 4398 детей. На сегодняшний день зачислено 4090-69 детей. В связи с нехваткой в коррекционных школах, мест в коррекционных школах, средние общеобразовательные школы ежегодно открывают коррекционные классы. В этом году коррекционные классы открылись в 26-й, 30-й и Мархинской школе номер 1. Можно подать заявление на оставшиеся места. Места остались только на окраинах и пригородных школах. Второй республиканский патриотический лагерь «Поколение» завершился в Амге. В течение 3 дней команды 8 районов участвовали в соревнованиях. По итогам команда Усть-Алданского района во второй раз стала победителем республиканского лагеря. Для участия в мероприятии приехали команды Усть-Алданского, Мегино-Кангаласского, Чурапчинского, Хангаласского, Татинского районов и города Якутска. Амгинский район представляли 2 команды. Цель лагеря – это совершенствование системы патриотического воспитания в республике. Задачи лагеря – пропаганда ЗОЖ, формирование дружеских отношений между поколениями. В этом году данный лагерь мы проводим во второй раз. Целью нашего лагеря является патриотизм, вовлечение молодежи в работе с ветеранами, передача опыта, поэтому называется «Поколение». В лагере у нас проводится 3 этапа. Первый этап – это полоса препятствий. Второй этап – это городки. И третий этап – огневой рубеж. В первом этапе победила команда Усть-Алданского улуса. Сейчас, как видите, люди очень азартные, им очень нравится играть. Особенно нравится молодежи, потому что они в первый раз увидели такой вид спорта, как городки. К текущему часу это все новости. Всего доброго и удачного дня. В эти дни во всех улусах республики проходит муниципальный этап регионального проекта «Движение первых. Семейные традиции». Проект этот, конечно же, про укрепление семейных уз, а также сохранение традиционных семейных ценностей. Более подробно о данном проекте нам расскажет его руководитель. Это наш гость, специалист регионального отделения «Движения первых» Анна Варламова. Анна, доброе утро.
Доброе утро. Но название говорит само за себя проекта «Семейные традиции». Но давайте немножко поговорим подробнее о том, в чем же заключается суть этого проекта и кто может принять участие. Да, вы правильно сказали. Проект нацелен именно на сохранение семейных традиций. А семейные традиции это у нас что? Это у нас те же самые фотосессии семейные под Новый год. Даже вечернее чаепитие это уже можно назвать семейными традициями. Сам проект, он достаточно легкий. Там всего лишь надо пройти регистрацию на нашем сайте «Будь-движение». И проект он у нас будет длиться включительно до 15 октября. Поэтому приглашаем принять участие и получить ценные призы. А также у нас, получается, будет помимо муниципального этапа проходить еще региональный этап. Ну, про проект... Кто может принять участие? Это у нас, получается, семейная команда в минимальном составе. Это родитель, законный представитель, и ребенок в возрасте от 6 до 18 лет. Вот. То есть, по сути, вот хотя бы 2 человека уже считается семьей, которая может принять участие, да? Мы сейчас видим фотографии некоторых участников, да? Ну и самое главное, должна быть какая-то традиция, о которой мы должны рассказать, верно? Да, которую мы должны передать из поколения в поколение, рассказать, сохранить. Но это помогает, конечно же, укрепить семью. Да. Ну, то есть, наверное, у многих это не только, да, вот традиции мы сейчас видим, да, значит, какие-то спортивные, да, кто-то вот рисует семейное древо. У многих, наверное, даже просто поездки за границу, например, это тоже семейные традиции. Ежегодные. Ежегодные, да. И то есть можно собрать, необходимо, наверное, фотоархив или какой-то проект прям сделать. Ну вот, давайте поподробнее. Получается, у нас от 6 до 8 лет это дети, такая большая разница, поэтому мы их разделили на 3 категории. Это дети от 6 до 9 лет, они могут закрепить, то есть подать заявку, закрепив рисунок семейного древа, то есть генеалогическое древо семьи. Это совсем просто, то есть это именно детский рисунок, в котором ребенок рисует себя, брата, сестру, маму, папу, ну и можно бабушку, дедушку. Да. То есть здесь они все равно привлекают старших. Да. Чуть постарше дети, это у нас возраст от 10 до 13 лет, они у нас могут направить фотографию, то есть семейных традиций, это уже чуть более такое осознанное, так скажем. А старшие дети, которые уже 14 лет до 18, они могут направить нам видео социального такого, скажем, направления. Это вот полезные традиции, мы их так назвали, где можно показать, как они помогают каким-то, ну, так скажем, нуждающимся или семьям, которые в сложной ситуации находятся. Высаживать деревья. Все верно, да, это вот как раз тоже туда относится. А то есть мы отправляем только фотографии, заполняем анкету, или еще должно исследовать какое-то описание? Вот. Краткое описание, там буквально, да, то есть 2-3 слова, и откуда географическое местоположение, и все, и ваша заявка уже подана, получается, и рассматривается это уже экспертным советом на муниципальном этапе, и определяются победители. А вот определяются победители по различным номинациям, или все участники будут равны, едины? По номинациям. Ну, то есть не номинациям, это получается первая категория, там будет первое, второе, третье место. Во второй категории также первое, второе, третье место. То есть победителей достаточно много. Много, да? Да. И шанс есть? Шанс есть. Ну, а сейчас примерно уже много заявок-то подано? Конкуренция серьезная или нет? На данный момент еще не так много, да. Можно еще успеть подать. Хорошо, а чем отличаться будет региональный от муниципального? Ну, вот, как я сказала, муниципальные, это, то есть они будут проходить по районам. Победители уже, то есть первые места, именно по категориям, они уже будут отправлять на региональный этап заявку в виде видео. Это будет именно полностью уже традиция семейная, которую вот они уже конкретно будут рассказывать, делиться о своих традициях. Здесь тоже будет на региональном этапе уже отбор такой, скажем. А партнерами у нас будет помогать в отборе, это будет Министерство культуры, Министерство труда, юные якутяне наши тоже партнеры. То есть тут прям, ну, серьезные уже будут. Анна, ну вот сейчас, наверное, многие наши утренние телезрители, в частности мамочки, наверное, зажглись этой идеей и скажут: я хочу, у меня есть и фото, и видео, а дальше куда все направлять? Да, это просто получается, вы заходите на сайт «Будь в движении», вы должны просто на всякий пройтись по всем, может, вас заинтересуют и другие проекты, а так, получается, вы вводите туда семейные традиции,
кликаете, регистрируетесь, подаете заявку. Все, там полностью в положении описание всего проекта описано. Давайте напомню еще раз сроки. Сроки это у нас муниципальный этап до 15 октября включительно, и региональный у нас будет проходить до ноября. То есть там уже в декабре у нас будет итоговое мероприятие, в котором будут уже награждены победители регионального этапа. Здесь у нас в городе Якутске будет проходить совместно с Министерством труда. Это будут итоги года семьи, на котором будут награждены наши победители. Анна, спасибо большое. Мы надеемся, что этот конкурс действительно найдет свой отклик в сердцах многих наших семей, которые готовы поделиться своими семейными традициями. Ну и, собственно, это, конечно, все будет во благо развития нашей республики, ведь сохранение семейных ценностей есть основа хорошего будущего. Да, все верно. Спасибо большое, мы желаем вам хорошего, доброго дня. Спасибо большое. Дорогие наши телезрители, мы напоминаем вам о том, что если вдруг вы пропустили какую-то информацию, либо вы хотите посмотреть повтор наших эфиров, все это можно будет найти на нашем телеграм-канале. Телеграм-канал вы видите прямо сейчас на вашем экране. Если вы вдруг еще не подписаны, смело сканируйте QR-код и вступайте в нашу команду. Я думаю, вам там будет интересно. Ну а если вдруг вы желаете стать участником нашего эфира или среди ваших знакомых есть яркие, интересные люди, то, пожалуйста, напишите нам также в телеграм-канал, и, возможно, уже скоро вы будете в прямом эфире нашего утренней программы «Утро Якутии». Ну а еще, дорогие друзья, вновь хотелось бы напомнить вам, что сегодня за окном у нас не очень такая радостная, яркая погода, поэтому обязательно оденьтесь теплее. Сегодня температура воздуха в Якутске на 6 часов утра была на отметке плюс 14 градусов. Атмосферное давление 738 миллиметров ртутного столба. Ветер северо-восточный 2,8 метров в секунду. Сегодня днем небольшой дождь. Ветер северный 5-10 метров в секунду. Температура воздуха ожидается до плюс 17 градусов. Таким было утро вторника. Дорогие наши телезрители, просыпаемся, заряжаемся, собираем своих детишек в детские сады, возможно, в подготовку. Обязательно не забудьте приготовить вкусный, полезный завтрак. Ну и уже завтра в это же время на телеканале Якутия-24 мы увидимся с вами в 7:00. Всем прекрасного настроения, хорошего рабочего дня. Увидимся завтра.